Я хочу поздравить всех моих друзей с праздником Масленицы, чтобы у них было очень много блинов. Сегодня, здрасте, сегодня очень хороший, солнечный, чудесный день. Мы очень рады, что попали сюда и хотим передать привет всем нашим друзьям, нашей мамочке. И кому еще? Девочки. Все, спасибо большое. Хочу передать привет своим родителям. Прощенное воскресенье. Хочу попросить прощения. Да, вот Веры Ивановне, своей матери, и отцу Владимиру Сергеевичу.